Купание в ледяной воде. Британские нудисты отметили день осеннего равноденствия. Заплыв совместили с восходом солнца. До этого на берегу собравшихся развлекали фаер-шоу. На купание голышом в Северном море отважились около сотни смельчаков. За то, чтобы окунуться в ледяную воду, каждому из них пришлось заплатить. Взнос 16 фунтов отправили на благотворительность.